15460. Капец сзади. Что вот это такое? Обнаружен маломощный радар. Внимание! Камера смотрит в спину. Ограничение скорости 60 километров в час. Отчетливо слышно прям, что сзади стоит скрыт. Вот такие дела. И знаете, что это стучало и гремело? Сиденье. Сиденье. Я как-то переводил ковры, возили на мойку, раскладывал сиденье, потом сложил его назад и, видимо, как-то не защелкнул, что ли. И вот правая половина шумела на замке. Вот сейчас сложил сиденье, вернее разложил. Тишина, спокойствие. Вот такие вот дела. Так что все хорошо.